Это вообще не похоже на прием родного города. Здравствуйте! <свят> Спасибо! Добро пожаловать в вечерний квартал. Поехали! Нещодавно у палаці молоді студентів відгримів концерт студії квартал 95». більше двох годин позитивної енергії заряду для любителів якісного гумору від головних гумористів країни на чолі з Володимиром Зеленським, якого у нашому місті представляти немає потреби. Постійні гастролі безліч концертів та зйомок. Інколи спливає думка, мабуть, Володимир себе клонував, адже досить важко зрозуміти, коли ж він відпочиває. Я не відпочиваю. это, в принципе, наверное, правильный ответ, который я общем, я, наверное, отчасти отдыхаю во время работы, потому что получаю удовольствие огромное от своей работы, не от всей, вот, но вся моя деятельность, связанная с творчеством, дает мне огромную отдачу от зрителей, от кинозрителей, телезрителей, от любых зрителей, вот. Так что я считал всегда, что Пять часов сна. Мой рецепт жизни э -э, неправильный, правда. Поэтому рецепту не желаю никому. В чем кулинарить. Но тот, кто э -э, обезбашенный, любит себя, любит зрителя, любит свою работу. В принципе, рецепт прост: э -э, работа без выходных, пять часов сна и огромное удовольствие и любовь к этой творческой деятельности. У 1997 році у кривому розі була заснована команда КВК 95 й квартал. Багато хто з учасників колективу, які склали кістяк, починали ще у відомій команді КВК Запоріжжя Кривий Ріг Транзит. У 98-му році відбувся офіційний дебют кварталу на фестивалі у Сочі. Після вдалого виступу на них звернув увагу Олександр Масляков, який запропонував криворіжцям спробувати свої сили у вищій лісі. Таким був творчий старт студії квартал 95. Минуло трохи більше десяти років, і сьогодні актори дружньої команди навідомили. Зомби, у меня не только Украины, а и пострадянскому простору. Успех коллектива фронтмен кварталу поясняет достаточно просто. Трудолюбие это номер один. Номер два это удача. И что первичнее в карьере нашего коллектива и в моей личной карьере, я не знаю. Я считаю, что успех сопровождается всегда только вот с этими двумя жизненными позициями, вернее, с жизненными обстоятельствами. При этом должны быть еще, конечно же, жизненные позиции. Надо быть настолько уверенным, даже, знаете, как с уверенной рожей даже иногда говорить глупости. Просто если ты в это очень веришь, в какой-то момент в это начинают верить и окружающие. И даже если ты ошибаешься и промахиваешься, ну, наверное, тебе иногда это прощают. У 2007 році відбулася знакова для кварталу Подія. Підписання ексклюзивного контракту з телеканалом Інтер про майбутню співпрацю. Через чотири роки Володимир Зеленський став генеральним продюсером телеканалу. Усі чутки про те, що він через деякий час пішов з цієї посади, шоумен спростував. спростував. Абірок, я уйшов на два місії уже полгода, як там перебуваю. Серйозно? <говори> <Да>, Генпродюсера. <говори> да. Ні, нічого страшного. Це перманентне моє состояние руководить каналом. Uh, я Это, это просто, знаете, как э, э, в жизни любого человека или любого коллектива, как у нас, существуют какие-то там пики, э, какие-то там вершины, к которым ты ну, относишься как к вершинам. Да? То есть это не совсем полностью творчество, да, это есть амбиция. Была амбиция, человек занимался спортом, да, там хочется быть там, чемпионом города, кто-то хочет стать чемпионом мира. Так и в нашем деле есть. Понятная амбиция существует канал. Когда пригласили ну, руководить каналом, была понятная амбиция. В первый приход она была не реализована до конца, потому что, ну как, любого человека есть стратегия ты понимаешь что если сделаешь вот так вот так вот так вот так то у тебя ощущение что ты станешь кнопкой номер один да mm -hmm. вот а, а второй в общем в первый приход мне не дали сделать все что общем, было придумано вот но уйдя буквально через два месяца очень попросили вернуться вот последние ну, Четыре месяца уже как мы добились результата. Результат понятный. Там канал сегодня по рейтингам где-то процентов на 70 дальше от других каналов. То есть мы не просто там первые. Мы там очень далеко первые. В принципе, амбиция выполнена. И для меня на сегодня это уже не вершина. и мы сделали то, что хотели. Я очень рад, что и в этот раз, скажем так, ну, наши мысли не промазали. Скажем так, мы не в наших мыслях, мы ми не промазали, была стратегия придумана, она существует. У багатьох акторів кварталу є діти. Через величезної обсяг роботи може скластися враження, ніби вони бачать їх лише на свята. Та насправді це не так. Сім'я для кварталівців завжди на першому місці. Дело в том, что я в этом ряду, когда на каком месте работы, я никогда это не смешиваю с семьей. Личная жизнь, семья – это совершенно другое. Это, знаете, как это вторая сторона Луны. Вот. И она у меня есть, и я безумно ей счастлив. Я считаю, что жаловаться на то, что ты устаешь или не хватает времени на отдых, это не совсем справедливо. У меня не хватает времени на другую личную жизнь, чему я и рад, да. У меня есть одна личная жизнь, одна семья, одни родители и, безусловно им я отдаю всего себя вернее всего того что от меня осталось скажем так после работы последние там лет пять точно понимаю чем мы занимаемся до конца понимаю ответственность что мы несем зрителю и понимаю чего это стоит и как это нелегко да? не буду говорить тяжело я же говорю я жаловаться не собираюсь вот но поэтому желать этого же нашим детям, ну, так как я внутри процесса, да, ну, не готов. Во-первых, я считаю, что э, это выбор каждого. Наши детки пока тусуют за кулисами не потому, что они обожают наше творчество, а потому что они обожают нас. А по каким причинам они нас обожают? Уж точно не потому, что видят нас по телевизору, а потому что, я думаю, в основном, ну, во-первых, они нас любят, слава богу, а во-вторых, потому что они нас не видят, поэтому хотят быть ближе. Поэтому в закулисной жизни наши дети принимают активное участие по причинам, которые я выше сказал. Сегодня Володимир Зеленский очолюет пять телепроектов. Я как актор, сценарист и режиссер взял участь у съемках уже девятих фильмов, Він ведущий наибольших национальных концертов, умилкнувший телевизор, разумею, что Володимир Зеленский тотально захопив телепростір. Честно говоря, я понимаю, что это происходит. Во-первых, да, что нас много, но я так люблю жизнь, я так я все, я как губка, я должен взять от жизни, от творчества все, и у меня на это нет времени. У меня нет времени на рассуждение, много ли нас, мало ли нас. У меня нет времени. Мне гораздо интереснее тратить время не на рассуждение с самим собой. Во, может, что-то неправильно, может быть. Не". Когда неправильно, и когда этого будет очень много, я это пойму. Я это почувствую. На сегодня это столько, сколько мы можем сделать. Тось, ми будем делать не до тих пор, пока нам кто-то там постучит и скажет, ребят, достаточно а до тих пор, поки ми понимаем, що ми що это можемо физически делать. А от як только я почувствую, все, ну значить мабуть, не існує жодного Криворіжця, який би не пишався своїми земляками, які змогли підкорити і закохати в себе своїм гумором, відкритістю і працьовитістю всю країну у повній мірі завдяки студії квартал 95» Кривий Ріг стали вважати талановитим і творчим серцем України.